привет! Меня Привет. зовут Оля. Я на фестивале «Солнечный ветер». Это замечательный фестиваль, отличная программа для тех, кто ищет себя, хочет найти себя, раскрыть себя в каких-то направлениях. Кто не знает, куда идти, куда двигаться, он здесь может это найти. Масса позитивных людей, масса улыбок, масса солнца. Недаром он называется «Солнечный ветер». Безумное счастье, что я здесь побывала. Спасибо организаторам. Открыла очень много нового для себя. Что-то проработала то, с чем работала раньше, но как-то немного, видимо, были не те направления. Я их нашла. Спасибо мастерам. Очень профессиональные, замечательные люди. Особенно в области психологии. Очень сильные специалисты и действительно оказывают существенную помощь даже в той ограниченной временем пространстве. Они выкладывают себя настолько, что это ощущается на всех уровнях, на каких только человек, который здесь присутствует, может это почувствовать. Меня зовут Алена, это мой первый фестиваль подобного плана. Эмоций очень-очень много, впечатлений самые яркие, самые позитивные. Все люди очень-очень добродушные, веселые, все улыбаются. Атмосфера самая, что ни на есть, позитивная и психологически настроенная на подъем. Свой, твой, всех. Еда замечательная, погода выдалась действительно очень солнечная. Программы действительно очень-очень интересные. Много нового, на самом деле очень много нового, очень многое забытое, поднялось, вспомнилось, переработалось. Большое спасибо организаторам, всем людям, которые приехали. В следующем году будет проводиться, обязательно приедем еще раз. Пока! Пока!